Всем привет! Сегодня опять Suzuka Grand Vitara. Буду снимать задние тормозные барабаны, отдавать на проточку. Устранять, так сказать, скрип задних тормозов. А то задние колодки вообще конкретно сильно скрипят. Особенно вот с этой стороны. Ну как с правой получается. Здесь задние тормоза тоже скрипели как-то одно время. Когда... давненько уже. Потом я менял колодку. Какое-то время долго так ездил, не скрипело ничего. Нормально было как бы. И потом опять начало скрипеть. И я думаю, мне кажется, что в барабане, как, ну такие как канавки от износа получается. Кто-то в комментариях писали, типа грязь там набивается, пыль там, песок или что, не знаю, из-за этого скрипит. Опять не могу показать этот скрип, ну, чтобы послушать. Потому что я уже разобрал ее, а так он как бы как-то не постоянно почему-то скрипит. Иногда как-то нажимаешь на тормоза, как-то не скрипит вроде бы. И вот с той стороны, с правой, главное, почему-то только скрипело. Одну сторону я уже тут разобрал. Темно, правда, тут уже не видно ничего. Вот одна сторона разобрана. Сейчас разбираю вторую. На домкрате так поднял, сюда чурочки подложил. И на домкрате стоит, и на чурочках еще. Здесь чурочку подложил и чуть-чуть домкрат приопустил, чтобы как бы устойчивее она стояла. Так, сейчас буду вытаскивать. Вот такие болтики. Простые болты на 8. Тут под ключ на 12. Все, тут специальные такие отверстия есть. Как подъемник сделано специально. Болты вкручиваешь, и их этот сам барабан сюда выдавливается наружу. По идее надо ослабить ручник. Тросик ручника, чтобы, видать, колодки там немножко сошлись. Но он вылазит и так нормально. Я не знаю, по идее он так нормально. Сейчас попробуем. Вот кручу. Вот все, пошел. Сразу же пошел. Вот. По идее, вот его сорвать немножко надо только, и все. Потом он руками идет. И потом вот так вот руками как бы такой раз. Туда-сюда вот так вот шевелишь, и он вылазит. Все. Так, сейчас посмотрим тут. Все в пыли вот в этой. От колодок. Так, смотрим накладки, что они скрипят. Такие шероховатые какие-то. Шершавенькие в полосках таких. Как такие полосочки идут на них. Вот такие риски. Все в рисках. Тут сайлентблоки, все нормально. Сейчас смотрел, тут шаровая, вроде нормально, ничего. Пыльник нормальный на шаровой, на той стороне тоже все нормально. Вроде все целое. Тормозной шланг тоже целый. Ни трещин, ничего никаких нету. Амортизатор гидравлический тоже еще родной, видать, стоит. Скорее всего, родной. Вот название. Ржавенькое становится, все, он начинает ржаветь потихоньку. Верхний рычаг ржаветь начинает уже. Вот здесь что-то все так ржавчина. Ну что, краски уже нету. Все, смотрим, барабан тормозной. Что тут больше смотреть? Вот он весь в таких полосках. Как пластинка. Как раньше пластинки-то были. Музыку слушать. Вот такая же. Полосками какими-то. Вот мне кажется, в эти полоски как какая-то пыль, грязь попадает. Или так просто само по себе даже. И без грязи, может, даже просто вот эти, из этих вот полосок оно скрипит. Вот, сейчас отдам токарю, вот это он тут как бы снимет. Так, ну слой какой-то немножко сточит, так выровняет, чтобы ровненько был. Сильно много тоже снимать не надо, конечно. Максимальный диаметр 256 миллиметров. И здесь тоже написано. А когда новый тормозной барабан, он 254 должен быть. Все, сейчас его почищу тут, все вычищу ровненький, чтобы, ну, все чистенько, чтобы тут было. Здесь все почищу, чтобы зажимать. Потом как станок, я не знаю, как они там зажимают его. Видимо, вот этим местом, как-то в станок сюда. Тут все остальное я сделал. Осталось мне еще цепь поменять. Цепи, вернее. Обе. А так остальное все сейчас вот тормозные барабаны проточу и все. И тут как бы вроде бы таком в исправном состоянии Suzuka. Так, ну вот и все. Проточил тормозные барабаны. Такой вид получился у них. Обработал наждачкой, выровнял. А то как бы после резца они такие шершавенькие, все равно. Вот этот размер 254,7. Я сейчас мерил штангенциркулем. Не знаю, как ровно будет, не ровно. Сейчас поставлю, проедусь, посмотрю. Лишь бы биения не было. А то вдруг что-то неровно как-то. Неправильно проточил только. Будет биение какое-то. Тормозить будешь и будет
колодки там бить что-то. А здесь еще накладочки наждачной бумагой обшлифовал немного. Вот такая вот. Такой кусок вот наждачки. И вот так вот просто. Тут я еще снимал ее, вот этот. Тут стопор такой есть. И накладка сюда немножко так отодвигается. Я его снимал, чтобы накладку выдвинуть, чтобы туда подлезть можно было. А тут как буртик такой, туда палец не залазит. И все вот так вот наждачкой. Так вот. Прогладил, чтобы тут как полосок таких не было. А то оно такими полосками вся накладка была. Сейчас поставлю, потом поезжу, посмотрим, как что будет работать. И сразу в это же видео и поставлю, так сказать, результат. Кто не знает, если вот он, такой механизм тут подводки тормозов. Ну, он как ручник подводится и тормоза подводятся. Я что-то не помню точно. Или ручник только подводится вот этой, или полностью тормоза подводятся вроде тоже. И надо как бы это... Несколько раз на тормоза просто нажимаешь на педаль. Нажимаешь несколько раз, чтобы она автоматически подводилась. Вот это колесико зубчатое. Вот этим упором его как бы раз так и подкручивает немножко туда. Подкручивает. И автоматически этим колодки и подводятся. Еду на Сузуки, проверяю тормоза. Вроде не скрипят. Сейчас посмотрим. Что за машина такая? Что за Mazda такая интересная? Какой-то значок сверху. Или что это такое? Такси типа или что такое? Непонятно. Не, нормально едет. Нормально тормозит, не скрипит, ничего вроде. Сейчас еще тормозну. Так тихонько притормаживаю, не скрипит. Вообще никакого скрипа нет. На тормоза понажимал, чтобы оно там прокачалось, ну как, чтобы подвелись колодки на место, встали как положено. Не скрипит нисколько вообще. Хорошо. Замечательно просто. Девки что-то балуются, стоят. Школьницы. Побежали куда-то. Понаблюдаем немножко так за молодежью. Что они делают такое? Все, поехали куда-то. Поехали домой со школы, видать, все идут. На этой сцене с детишками буду заканчивать. Всем всего хорошего, удачи и до новых встреч. Колодки пока работают. Может, конечно, потом опять начну скрипеть. Если что, то поснимаю, расскажу. Все, всем пока.